Всем привет, мои дорогие! Всем доброго утра и чудесного дня! Это канал «Лунное гадание на кофейной гуще». Давайте сегодня рассмотрим, кто гремит, что стучит, кто на пороге стоит, что дверь открывает и что на порог вступает. О событиях, которые уже стоят на вашем пороге и вот-вот войдут в вашу жизнь. Мои дорогие, спасибо вам заранее за лайк, за подписку, за комментарии, за все большое вам спасибо. В будущем отодвигаетесь от какого-то человека, от общения с каким-то человеком, птицей вырисовался человек, очень общительный человек или намеревающийся вам что-то сказать, высказать. Вот лапка у этой птицы цепкая. Этот человек может быть очень навязчивым в общении, а вы рыбкой стремитесь уплыть куда-то. Вот у вас это общение или этот человек вызывает какие-то эмоции, судя по тому, что вы выгибаетесь из этого разговора, из этого диалога, не совсем приятные. Хотелось бы избежать какого-то разговора. Вот в будущем все равно об этом человеке думаете. Разговор избежать удастся, но мысли, осадок останется. Так, по событиям прошлого. В самом центре ухом вырисовались и вниз голову отпустили. Вы что-то услышали не очень приятное в прошлом и думали об этом, вот вниз голову наклонили. Или сидя думали о том, что услышали. Опять же, по обилию кофейной гущи, может быть, грустное что-то или то, что не хотели услышать. У вас диалог в прошлом с какой-то женщиной, которая либо приняла решение, либо стукнула по столу. Вот я так хочу. Произошел. Очень ровная осанка у этой женщины, очень властная эта женщина. Так, давайте смотреть. Гремит, стучит, на пороге стоит, что дверь открывает, что на порог вступает, события самого ближайшего будущего. Так, вы здесь вырисовались человеком, вот мастером или человеком с большим количеством опыта. Вы здесь в комфортных условиях работаете, и вас могут хвалить за ваши мастерские какие-то качества характера, ваш талант или мастерство в чем-то. Вы здесь очень хорошо устроились. Может быть, работать в комфортных условиях будете в самое ближайшее время, еще и в вашу сторону какая-то похвала или вашему таланту. Мужчина будет разговаривать с каким-то сотрудником, этот разговор телефонный. Важно достаточно, что-то здесь рассматривается. Этот сотрудник говорит, вот так не делай, а делай так. Одной рукой блок ставит, вот так нельзя, так запрещено, а вот таким образом можно делать. Здесь либо рабочего характера по этому сапожку разговор. Тройка какое-то значение имеет через 3 дня, через 3 недели. Может быть, сроки ставятся. Но сотрудник вот как будто бы по этой башне на каком-то учреждении находится, на гособеспечении, какой-то государственный сотрудник или из государственного сектора человек разговаривает с неким мужчиной. Так, смотрите, здесь диалог в прошлом не получился, создались сложности. Сейчас повторится диалог какой-то. Вот в диалоге будет происходить какой-то разбор полетов. Припоминание прошлого возможно. Но знаете, здесь этот разговор должен произойти. Необходимо разобраться, кто что имел в виду в прошлом. Вот какой-то разговор из прошлого всплывает. Так, у вас в семье или в доме, вот по Лилии, все, что касается вашей семьи, ваших родственников и так далее, как будто бы опасность обходит стороной. Опасность или какое-то событие проходит стороной, что-то темное не случается, вот заворот случается, и как будто бы мимо дома проходит, мимо семьи. Могли испугаться, что что-то будет ухудшаться или что-то произойдет, на самом деле это не происходит. Опасность прошла мимо дома. Какая ситуация в будущем? Вы 3 раза сидите или 3 раза что-то делаете, сидя. Сидя можете что-то заполнять, или сидя работать, или, знаете, на 3, например, этажах какую-то подпись поставить. Вот опять же, мне это либо рабочие декорации напоминает, либо что-то административное, куда вы идете, вот сели, посидели. В один, например, период, в один день или в одну неделю успейте 3 раза где-то посидеть, подождать и что-то подписать. Или за столом что-то поделать, очень синхронно. Вы здесь к чему-то готовитесь. Вот смотрите, курочку держите и победу ожидаете. Ожидание самых лучших перспектив вот в этом вопросе. Например, где заполняете что-то или где подписываете что-то. Здесь небольшим барьером стоит человек. От человека что-то зависит, и человек либо неповоротливый, либо очень медленный, либо сознательно создает границы. Вот вам опять же человек говорит о том, что нужно подождать. Ручка из головы идет.
Человек либо медлительный, либо говорит, что нет, на этой неделе не получится, вот этим самым создавая какое-то препятствие вам в разруливании этого вопроса, этой задачи. Так, у вас после долгих раздумьев вот троечка очень красиво вырисовалась. Через 3 дня, через 3 часа, через 3 периода времени какое-то очень успешное или обнадеживающее начинание, первый шаг в каком-то вопросе или обнадеживающее начало чего-то маленького. Или, может быть, ребенок родится, успешный или сильный ребенок, здоровый ребеночек через 3 периода времени. У кого-то у вас в семью какая-то радостная новость приходит, счастливая информация в семью посылается вашу. Мои дорогие, вот песик прорисовался, у вашего друга какой-то кармически сложный момент. Вот в горе ситуация находится, еще какой-то человек барьером стоит, блок ставит. Какая-то ситуация может произойти у друга, у вашей подруги в плане сложности общения или какой-то ситуации с человеком связанной. Вот вам друг или подруга будет жаловаться: у меня огромные препятствия или огромные проблемы из-за него или из-за нее. Вот такая здесь ситуация, необходимо будет поддержать. Так, какой-то человек вам говорит о том, что будет сложность. Вот смотрите, сложность распространяется на 2 сектора вашей жизни. Человек говорит о том, что будет препятствие, связанное с домом, а на самом деле дом у вас вот в чистоту уходит, в просвет. Говорит человек о том, что препятствие будет с работой, вот по этому якорю, а на самом деле все опять же чисто, какие-то открытые перспективы. Вам человек говорит: слушай, ты этого не знаешь, вот я знаю, что точно будут ожидать сложности в этом и в этом секторе твоей жизни. Но на самом деле здесь человек либо преувеличивает, либо на вас нагоняет какие-то страхи и фобии. Здесь страхи и фобии, которые не сбудутся. Или вы можете, знаете, вот вплоть до невроза накручивать себя какими-то страхами. Виной всему человек, силачом в просвете вырисовался, который вас накрутит или вам внушит какой-то страх или опасность. Мои дорогие, у вас здесь выбор стоит, и может ощущаться, что этот выбор безальтернативный. Вот один и тот же человек присутствует в том и в другом сценарии. Или одинаковое поведение человека в одном и в другом случае. Вот вы выбираете, а ощущение в душе, что и здесь плохо, и здесь плохо. Вот мне и эта альтернатива не нравится, и эта альтернатива не нравится. Безальтернативщина какая-то. Но, знаете, это ваше отношение. Как будто бы есть однозначно еще и третья альтернатива, которую вы не рассматриваете, потому что, может быть, очень сложно поступить в третьем сценарии, третьим способом каким-то. Так, мои дорогие, в доме не потеряйте ключи. Или, например, если ищете некий дом, здесь он в темном каком-то силуэте погряз, и ключ внизу самом. Можете потерять, например, не найти вход от дома, который ищете, или не найти вообще сам дом. Но здесь вот проход и какая-то уверенность относительно дома у вас вот в темном силуэте. Кладите, особенно если это в прямом физическом смысле ключа касается, всегда ключ на одно и то же место, не потеряйте. Вот у вас, смотрите, опять внизу. Ваше ощущение слишком эмоциональное, слишком ваша вовлеченность в какой-то страх. Вот здесь вот у вас поза, лицо испуганное, вот здесь вот вы смотрите вниз. Надуманные страхи или какие-то иллюзорные страхи вынашиваете. Так, а здесь вы получаете какой-то плод, срываете плод с дерева, получаете результат своей работы или какой-то очень плодотворный у вас период. У вас наверху корабль, этот плод или этот результат вы можете вложиться в дальнейшее продвижение. Или, как следствие, вот получаете какой-то плод, срываете плод своего творчества, своего труда, и далее отправляете в дальнейший рост, или в прямом смысле в путешествие некое. Здесь больше на девушку похожая, наверху, отправляется в путешествие, в дорогу некую. Так, мои дорогие, вот смотрите, эта руна свидетельствует о новых вратах, о новом пути, в который вам необходимо вступить. Вот порог, который сейчас необходимо переступить вам, касающийся сферы вашей жизни. И здесь всегда условие, чтобы прошлое вы оставили в прошлом. Вот какого-то человека вы должны оставить в прошлом. Или какую-то, знаете, кармическую ситуацию, которую никак не разрешите. Вот если забыли, то все, к ней не возвращаетесь. А далее следуйте вдвоем с кем-то. Руна говорит о том, что вам необходимо сконцентрироваться в себе, принять решение. Но если приняли решение и шагаете в новый путь, открываете новую дверь, то в прошлое вы дверь закрываете. Это касается человека какого-то. Так, вот здесь происходит какое-то примирение долгожданное.
или соглашение. Вот две стороны примирились. Мир или примирение, или освобождение какое-то из оков, из тюрьмы, спора или конфликта в будущем у вас. Здесь опять же какой-то толчок дается, как высвобождение, наконец-то свобода, кто-то возвращается обратно. Так, давайте смотреть по блюдечку. Гремит, стучит, на пороге стоит, что дверь открывает, что на порог вступает в самом ближайшем будущем. Так, препятствие или задача встала в прошлом, а вы на ней все еще сконцентрированы. Вот кто-то что-то сказал по этим птицам с левой стороны. Это создало вам лишнюю задачу. Теперь это надо разруливать. Знаете, у вас в нижнем камне портрет какой-то женщины. Вот женщина, которая всем недовольна, смотрите, какой острый нос. Или которая вмешивается, или которая контролирует что-то. Вот вы на этой ситуации погрязли из прошлого. Нет, чтобы разрулить уже путь в будущее и двигаться в будущее, но вы все еще на этой ситуации сидите, сконцентрировались. Не можете забыть чьих-то слов или не можете забыть выкинуть из памяти чьё-то поведение. Так, внизу. Не играйте с огнем. Вот если есть в вашей жизни сектор или дело, или ситуация, которая связана с риском каким-то, и вы думаете, да, должно прокатить, должно пронести, то здесь вот велик шанс, что не пронесет. Вот я сейчас банальные фразы, выражения буду говорить, но вот по краю лезвия ходить, или по краю пропасти, или играть с огнем, или рисковать чем-то, вот сейчас в самое ближайшее время не стоит. Какой-то соблазн, связанный с необдуманными или обдуманными не в правильную сторону действиями ваши. Так, у вас перемена, вот поэтому аисту, которая приносит счастье, но за которую необходимо будет побороться. Вот перемена приходит легко или маячит перед вами очень легко, очень соблазнительно. Но сам путь к этой перемене от вас требует каких-то усилий. Вот принять решение и идти, несмотря ни на что, пробивая стену к перемене, эта перемена улучшит вашу жизнь. Перемена, избавляющая от какого-то препятствия в прошлом, от какой-то проблемы в прошлом. Вот вы уходите через эту перемену в свет. Но к ней необходимо будет через какой-то труд прийти, вот по этой семерочке. Мои дорогие, вот такая кофейная гуща на сегодня прорисовалась. Я вам, как всегда, желаю, пусть весь негатив озвученный останется только в этой кофейной гуще. В вашей жизни сегодня и всегда проиграется лишь позитив, лишь добро, лишь счастье, лишь свет, лишь самые благоприятные, полезные вам события. Всем чудесного дня, мои дорогие. Всем до встречи и пока-пока.